Только взошло солнце, более полусотни участников тренировки собираются на обозначенные локации. Штурмовая группа заряжает патроны в пейнтбольные винтовки. Операторы Мавиков готовят скиды, а пилоты FPV замены боеприпасов, наполненные известью. Це для имитации взрыва, для того, чтобы можно было зафиксировать з Мавика, например, когда падает из скида, чтобы был определенный эффект, чтобы мы понимали, что это произошло Участники разбиваются на две команды. Каждая занимает известные лишь ей локации. Под маскировочной сеткой подразделения аэроразведки оборудовали позицию, установили старлинки и антенны для усиления сигналов дронов, настроили технику для онлайн-трансляции. Мавіки е, вилітають, і вони стрімлять нам свою картинку. Те, що Мавік бачить, ми по налаштованим спеціальним там системам, е, побутовим язиком мовою скажу ми отримуємо цю картинку ось зараз сюди. Відповідно, бачучи цю картинку, ми орієнтуємося в ситуації, і відповідно до цієї ситуації ми діємо. Це можливість доторкнутися, хоч трошечки і до того, що відбувається на передовій, як це використовувати. Ігор аеророзвідчик демобілізувався полгода назад. цьому навики управління мавіком не забув. Його безпілотник легко вилітає з посадки і моніторить поле боя. Багато людей, які мають бойовий досвід, і якраз його передати, поділитися і вживу побачити. Цивільні можуть як працювати треба по виявленню ворога. Задание пехоты – вычислить позиции другой группы и ее обезвредить. FPV команды противника или разведдрон нейтрализуют антидроновой винтовкой. Антидроновая рушница виробництва Волынь. Мы будем, есть частоты, мы используем сегодня лишь одну. Такая же работа на другом участке импровизированного поля битвы. Аэроразведчики внимательно исследуют каждый квадратный метр территории противника и следят за тем, чтобы штурмовики оттуда не приблизились к их позициям. Один экипаж у нас уже в тылу, на нагоды у врага. Другой экипаж прорывается по левому флангу. Один дрон нас постоянно мониторит с 500 метров щоб ми десь не пропустили підхід до якогось ДРГ чи ще щось, а другий дрон проводить розвідку загальну. І от за несколько десятків метрів определили замаскированого бойця. Хтось заліг воно. Чий дрон висить наді мною? В реальном бою потерянный или использованный дрон ⁇ это расходник. На тренировках их ищут по сигналу GPS, ремонтируют и снова запускают в работу, рассказывает Александр. Он учитель в школе, преподает защиту Украины. Прошел курсы управления беспилотниками и теперь практикуется в условиях максимально приближенных к боевым. Отримати безцінний, так би мовити, досвід. Ну і для самого це як хобі. Держава виділила кошти. Ну на школу платили і замовили дрони. Так само дітей навчаю. Тобто, на захисті України діти якраз також дізнаються. Їм це доволі цікаво, що й мотивація для навчання непогана. А от таким fpv FPV-дроном оператори поражають баги команди противника. Другой дрон охотится за пехотинцем, который покидает подбитую технику. За ходом учений следят в штабе, куда транслируется видео со всех беспилотников. Координирует две команды руководитель учебного центра по управлению БПЛА Павел Цапюк. Кожен рух, кожна якась справа, кожна ситуація це неоціненний досвід, і е, а ми беремо собі за ціль налагодити один з кращих навчальних процесів в сфері БПЛА і для України, і для наших закордонних партнерів Польщі Чехії, які хочет нашего досвиду. Это первые, но не последние тренировочные игры для новобранцев. Организаторы уже планируют вторые соревнования War Games на ближайшие недели, пока группы участников могут эффективно маскироваться. Денис Филюк из Волынской области для телеканала Freedom.